Всем здравствуйте, дорогие друзья, подписчики, а также те, кто случайно наткнулся на это видео. Сегодня мы поиграем в такую замечательную игру, как Real Flight Simulator. Это игра на Android, и я буду снимать, правда, отрывками, потому что лететь довольно-таки далеко. Вот мы находимся с вами в этом аэропорту. Мы вылетим на эту полосу, и вот он, весь наш маршрут. Вот аж сюда. Я уже пролетал этот маршрут. По времени вместе с запуском, рулением и всем остальным это около получаса. Поэтому будет отрывками, чтобы было покороче. Итак, для начала давайте прикрутим. Нет. Ладно. Приехали. Пускай уже будет. Запускаем пассажиров на борт. Давайте будет 100 пассажиров на борту, я так всегда делаю. А если будет чуть больше, чуть меньше, ничего страшного не будет. Лучше пускай будет побольше. Так будет интереснее. 132 пассажира. И вот мы видим желтыми цифрами, они заходят. Все, у нас 32 пассажира. Тут загорел зелененько, мы можем автобус и посадку отпускать. Далее загружаем чемоданы. Максимум пускай будет 500 килограмм. 500 килограмм загрузили, отпускаем их. Далее нам надо заправить топливо. У нас, мы видим, есть, вот посмотрите, вот тут есть 75%. Давайте прибавим, чтобы было 100. Чтобы мы наверняка сами долетели. Мне почему кажется, это будет 20 тысяч, хотя не знаю. Проверим. 20 тысяч 150 уже есть. Это 93%. Значит, можно было еще больше. Делать 9. Вот оно, 100%. И эту машину мы также отпускаем. Теперь заходим сюда. Включаем питание. И еще какую-то штучку. Тоже питание. Теперь заходим в нижнюю вкладочку. И нажимаем двигатель. Запуск первого двигателя. Ждем, пока он запустится до 20% и загорится зелененьким. Он загорелся зелененьким. Можем запускать второй двигатель. Также ждем, пока он запустится до 20% и загорится зеленым. Я сейчас специально выбрал ночь, так будет атмосфернее, включим свет и все прочее будет интереснее. Обычно а так я 2 раза летал днем. Правда, долетел только 1 раз, потому что 1 раз пришлось выключить игру, потому что, не хватило времени лететь. Включаем сигнальные огни, включаем фары, дальний ближний свет, вот они. Это у нас свет в салоне. Вот мы выключаем свет в салоне, вот мы делаем тусклый, светлее, мы делаем самый яркий, чтобы пассажирам было что. Это подсветка включена на него, поэтому мы сегодня включим, но уже когда взлетим. Это также включим, когда взлетим. Хотя это можно оставить. Вот так вот мы взлетать будем. Вот, наверное, все-таки вот так. Теперь мы заходим обратно в эту вторую вкладочку, которая у нас была первая, в которой мы заходили. Нажимаем на третью, последнюю кнопку. У нас появляется такая машинка, которая блокирует наш сайт.
Вот тут внизу есть кнопочка root, а тут управление. Право-лево. Нам нужно вон туда, на желтую вот эту штучку, значит, в ту сторону. Значит, мы с вами определяем. И откручиваемся налево. Нажимаем еще раз, машинка пропадает. Выключаем тянущий тормоз и даем тяги немножко, чтобы самолет тронулся. Чуть побольше. Это можно выключить. Так. И едем, мы ищем рулежку. Где у нас рулежка? Это взлетно-посадочная, вот зелеными огоньками отмечена рулежка. Мы едем по рулежке к РВ-7 правой. Так, мы превысили скорость. Надо сбавить обороты. Максимальная скорость, я смотрел в каком-то видео, по-моему, 60 что ли узлов, не помню. Честно, если кто-то знает, какая максимальная скорость при движении в аэропорту, напишите в комментариях. А мы продолжаем руление. 80 knots. Видимо, опять превысил. Ну, конечно, 80 узлов. При такой скорости взлететь не так уж и много остается. Примерно половина. Это половина где-то взлетной скорости. Так, вот тут какие-то буковки, я так понимаю, я зашел в мультиплеер. Хотя что не знаю, Wi-Fi у меня включен, но он мне пишет, что в мультиплеере я играть не могу, потому что нужен Real Flight Simulator Pro. Видимо, когда включен интернет, он автоматически подключается к мультиплееру, я так понимаю. Убираем тягу, притормаживаем и выходим на полосу. Вот она наша полоса. 7 правая. 7R. 7 это ее номер, потому что это 7 полоса. И R это right, правая. Для тех, кто не знает, объясняю. Так, ну что, я не знаю, как здесь закрашивать посадку и старт и все остальное, поэтому двигатель на взлетный и пошли. Скорость 50 узлов. Скорость можно видеть в этом кружочке, который почти линии экрана слева, а также внизу второй индикатор слева. ТТС. Скорость 170 узлов. Скорость 200 узлов. Отрыв. Positive rate. Высота безопасная, шасси брать. Выравниваемся на фары нам не нужны. Поскольку мы летим в воздухе, фары выключить и брать.
показывает, значит это. Скорость велика. Это действительно много. Максимально тут, по-моему, около 200. Максимально разрешенный. Извините, эти противные звуки. Сейчас покажу просто скорость, чтобы эти звуки исчезли. Набираем высоту тем временем. Звуки исчезли, наконец. Дождемся, пока будет 200 звук. Ну и 200 с чем-то. И я включу автопилот на скорость. Она прибавляет, сейчас включим. Скорость зафиксирована. Теперь он сам держит скорость. Далее у нас написано 4000 FT, у нас 5000 мы видим. Но лучше посмотрим по карте. 120, курс 120. У нас 123. Поправка влево на 3 градуса. Раз, два, три. 120. Берем курс. Высота не важно какая будет наша. 5800. Высота 5800. Курс 120. Скорость 325. Режим автопилота. Идем на автопилоте. Авиакомпания у нас, как вы могли заметить, S7, довольно-таки известная. Лично я из реально существующих авиакомпаний знаю только S7 и Аэрофлот. И то Аэрофлот я не знаю, правда, видел только в фильме. Возможно, кто знает этот фильм. Называется «Высший пилотаж». Там еще есть авиакомпания Аэрос. Лидирующая авиакомпания, ну как лидирующая. Ну, авиакомпания, главные герои фильма, которые работают вот так. Так, давайте попробуем фарму что-нибудь лучше. Да нет, как горят и горят. При посадке будем включать. Вот такая вот красота. Реалистично смотрятся на самом деле. Мне очень нравится. Ну, вот я думаю, тоже посадку можно выключить. Сейчас я вспомню, где она. Так, а это у нас свет кабины, значит. Ясно, вот он свет. Пласта. Небец наш красивый S7 вряд ли кто-то видит с земли. Вот такой вот красавец самолет. Такую картину, правда, подальше зеленых с красным гоньком не видно. Часто могут наблюдать люди с земли. 137 градусов берем. Поправка вправо на 17 градусов. — 137 градусов. Есть, самолет выравнивается. Вот, заболтался. 141 у нас, 140, 139, 138. Загрузка это не производит. 137 градусов взято. Идем примерно. Там потом перед самым аэропортом такой дурацкий отход. Мы резко уходим направо. А потом резко таким же углом разворачиваемся налево и идем уже на посадку. Ну, сами видите. 14 минут у нас уже запись. Мне осталось лететь 29 минут, часов, кто-то пишет. Интересно, как у него в горючке хватит на 29 часов. Мне очень интересно, что вот это за штучка такая. Я ее не понимаю, мне бы ее поменять потом. Понятно, что ли. Так. Это
Это, наверное, общий вес самолета, я так понимаю. Вместе с пассажирами и со всем остальным. Так. Чего это у нас как бы чего-то падает? Увеличивается, падает. Непонятно что-то. Если поставить какой-то индикатор, который я понимаю, что означает, и чтобы он мне показывал, что это. Это так, что-то, что я не понимаю, смысла нет. Зачем мне это нужно? Извините. Уведомление YouTube пришло. Вот. Минус 40 градусов. Ну, пускай будет. Наверное, это температура, я так понимаю. Ну, хоть что-то. Более-менее понятно хотя бы. Так, что у нас там? Видит самолет. Ну, пока все ровно. 137, хотя не вижу. 138 градусов. Поправка вправо 1 градус. 138 градусов уже. 139 уже сейчас на 138, потому что там где-то на пилот. Так. Вот. Это будет поворот, а потом вот это вот раз по месту, о котором я говорил. Видите, мы резко ходим направо, а потом резкий разворот и посадка. Пока летим прямо. Снегом. Пятьсот 12. Ладно. Видно. Так. Это что мне сейчас писать? Топливное с запасом. Самолет поблизости не наблюдаю, так что предупреждать о том, что ладно, смысла нет. Хотя вот этот зелененький, я не знаю, что это, самолет ли? Эти зеленые символы. Если... Я, ребят, честно скажу, 158. Честно скажу, я недавно начал играть в эту игру, если быть точнее, то сегодня, так что еще не во всем разбираюсь, так что вы что меня простите, и если что-то знаете, пишите в комментариях, пожалуйста. Мне будет интересно почитать. И узнать побольше об этой игре, потому что она мне нравится, интересная игра. Так, 159, 158 взял, ровно. А там уже 132 надо брать. 132. Это на полос, что были. 132, 131, сейчас он выровняется. И возьмем 132, 130. Угу. 132. Видите, как плохо иногда, когда забалтывается. Так, высота 7500, скорость 334, курс 130, режим автопилот.
А еще вот, ребят, если кто знает, напишите мне, пожалуйста, что означает эшелон. Это же вроде бы не курс. Кто это знает, значит я не знаю. Так что, если знаете, напишите, пожалуйста, что такое эшелон и где он здесь указан. И для чего он вообще нужен. То есть вот высота, я знаю, курс знаю, скорость знаю. Что еще? Ну, курс, высота, скорость. Да. А что такое эшелон? Расскажите, пожалуйста, если знаете. 129, поправка влево на 1 градус. Влево 1 градус, да. Меня, правда, не слышите, я так для, ну, для себя играю. Так, что там пишет? Новенький какой-то. МДФ, вроде, да. Так, процент, МДФ, когда? ЛРВ, там... Так, не будем никого жаловать. Да, начинаем. Ой, извините. Давайте сейчас попробуем к ним присоединиться и запросить посадку. Курс 166. Идем вправо. Ну где? Давайте-ка мы с вами сразу немножко отклонимся от трассы, но сразу идем туда. 180, я думаю, нам хватит. Вот, смотрите, мы, получается, сразу пролетим вот сюда, и отсюда будет легче поворачивать. Надо еще только вправо, чтобы удобно было потом. Чтобы мы не на 180, грубо говоря, разворачиваться, а там плюс-минус на 90, грубо говоря, да? Поворачивать будет легче. Так, давайте-ка я поставлю на паузу. Нет, тут нельзя так. Видимо. Я просто хочу посмотреть, что это у нас за населенный пункт такой. ВПС какой-то. Ксан. А вот мне интересно, на карте, видимо, другие самолеты не отображают, я так понимаю. Ну так. Я не вижу трасс на карте. Вот так вот, вроде бы что-то вижу, но я не знаю, трасс что-то или что. Все. Давайте-ка пока у нас прямая запрашивать посадку. Подход. S7 512. Это второй. На 9 второй. Правильно, 9 право мы запрашиваем. Да, R 209.
никто ничего не пишет. Посадка. Сцена. 512. Посадка. Посадки. На 9. Давайте. 2, 1. Есть. Посадку нам разрешение на посадку нам дали. Значит, заходим на курс. Ой. Тихо, выравнивались. Идем на посадку. Spoilers. Flaps. Теперь будем отыгрывать РП. И это будет не очень-то и просто, я так чувствую. Потому что нужно и писать успевать, и садись. Посадка. Расставим. Подходим длину. Отстрелили. Глиссади. Caution, terrain. Caution, terrain. Caution, terrain. Посадка готов. Caution, terrain. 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 Pull up. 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 Опс. Повторить. Не повезло. Не фартануло. Сейчас я знаю читерскую фишку. Так что мы с вами сейчас быстренько сядем. Я выровняюсь сразу на посадку. На эту линию. И встану сразу от этой точки лететь начну. Поэтому с вами сядем. Жалко только, что тут голосового чата еще нет для связи с диспетчером. Ой-ой-ой. Пауза. Следующая точка маршрута продолжить. Итак, мы сейчас будем делать несколько раз, так понимаю, потому что я так делал, чтобы мы были сразу на прямой линии посадки, когда мы был уже в пути. Я разворачивался.
Ну, уже день, правда, ну да ладно. Давайте-ка прям тут сядем, чтобы вы просто увидели, как происходит Flaps. посадка. Spoilers. Я знаю, что мы немножко неправильно делаем, просто садимся Caution, на полку, terrain. но Reduce speed to be low. Caution, terrain. Caution, terrain. Caution, тут что-то terrain. горы прям Pull на up, весь мир. pull up, Gear down. pull up. Шасси выпущены, фары выпущены. Ой-ё. Самолет нас заносит. Посадка. СРМ-512. Посадка готов. СРМ-512. Посадка рубежа нам ответили. Мы опять разбились. Ну, ладно, не могу я, короче, посадить его. Ну, всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Подписывайтесь, ставьте лайки, чтобы в следующий раз я его обязательно посадил. Всем удачи, всем пока.